Здравствуйте, я Илья Николов. Мы находимся в автотехцентре Яуза Моторс. Это старший механик Тоша. Сегодня мы вам расскажем про то, как делается сход-развал. После того, как мы на Volkswagen поменяли практически всю ходовую часть, есть необходимость в регулировке сход-развала. Фактически сход-развал надо периодически проверять, и это делается на каждом ТО. Кроме того, после любых работ по ходовой части. Это убережет ваши шины от преждевременного износа и позволит рулить автомобилем более четко и внятно. Вот здесь все данные по сходу-развалу, в идеале они должны быть зелеными. Если что-то не соответствует именно этому автомобилю и каким-то образом неправильно, то все это будет гореть красным. Кроме всего, стрелками указывается направление, в котором нужно крутить, в какую сторону. Я позволю себе немного теории. Значит, это у нас автомобиль. Это у нас его колеса. Что у нас происходит? Допустим, автомобиль едет в повороте. Если автомобиль проходит поворот, то понятно, что колеса повернуты в сторону поворота. Как-то вот так. И тут оказывается, что вот это колесо идет по меньшему радиусу, а вот это колесо идет по большему радиусу. И чтобы автомобиль правильно проходил поворот, колеса должны быть повернуты на различный угол. И, соответственно, приходится им искать некое компромиссное решение, которое позволит не вылететь в обочину и не завернуться в поворот. И расположение колес по ходу движения – это вид сверху. Вот этот угол у нас называется схождением колес. Он бывает как и положительный, когда колеса повернуты вот так. А может быть и отрицательными, когда колеса повернуты вот так. Наружу. Чем они отличаются? В первом случае автомобиль более стабилен. То есть он лучше держит прямую. Во втором случае автомобиль лучше заныривает поворот, но становится очень чувствительным к правильному управлению. Естественно, что разработчикам автомобиля даются некие цифры, по которым надо устанавливать вот эти углы. Теперь я коснусь развала. Если автомобиль идет в повороте, подламывается колесо из-за центробежной силы. То есть оно в повороте будет выглядеть вот примерно вот таким образом. Вот это дорожное полотно. Наружное колесо. Что у нас происходит? Вот здесь вот уменьшается площадь сцепления с дорогой. Чтобы автомобиль лучше держал дорогу в повороте, это колесо надо завалить, что и называется развал. Тогда подломившееся колесо будет иметь полный контакт с дорогой. Он тоже бывает положительным,
не бывает отрицательным. Кстати, вы можете заметить на спортивных автомобилях именно вот такой вот очень большой развал, особенно на автомобилях для дрифта. Он именно предназначен для того, чтобы ровно по линейке проходить поворот. Следующий показатель на сходоразвале, на который часто не обращают внимания, это кастер. С кастером несколько сложнее. Вот мы имеем колесо. Колесо ведущее, то есть которое рулит. А вот это ось, вокруг которого колесо поворачивается в повороте. В данном случае вот этот угол кастера, он равен нулю. Но для того, чтобы автомобиль стабильно возвращался при отпускании руля, возвращался в прямолинейное движение, вот этот угол смещается. То есть автомобиль, как бы поворачиваясь при выверте руля, автомобиль как бы приподнимается. Это вот особенно хорошо видно бывает при предельном выворачивании руля на Мерседесах. И вот этот угол называется кастером. На некоторых автомобилях он регулируется, на некоторых он установлен с завода и не меняется. Также для лучшей управляемости регулируются и задние колеса. Все для разных автомобилей разные цифры, но главное то, что для обеспечения стабильного поведения автомобиля на дороге при движении прямо, в поворотах, влево, вправо, это обязательно должно соответствовать, первое, указаниям завода-изготовителя, и второе, типу шин, которые поставлены на автомобиль. Если нарушены эти условия, естественно, мы получаем какое-то нестабильное поведение автомобиля, особенно в поворотах. Это может приводить к срыву или наоборот к заныриванию в поворот, что крайне нежелательно. Поэтому сход-развал, вернее развал-схождение необходимо контролировать каждое ТО и после каждой работы с подвеской.